Второй день работы в Анисимовке, улица Дачная. Такой вот у нас камин. Мы к нему будем выводить дымоход. В этом месте уже подразметили. Здесь будем выпиливать квадратик. У нас примерно вот так вот будет труба проходить. Ну и так как здесь будет сейчас пыльно, подготавливаем такую зашторку. Загораживаемся. Пленка. Загородимся до окна. Окна откроем, чтобы сквознячок был с этой стороны и с этой стороны. Чтобы пыль выдувалась. Прикрепляю к потолку. Потолок у нас навесной, натяжной. Сейчас еще по низу проклею. Эту часть тоже проклею все. Здесь одну стену уже заклеил. Чтобы минимум пыли попало в комнату. Как бы мебель такая тут красивая, дорогая. Чтобы это не покрылось все слоем пыли. Все завешиваем, загораживаем. Денис еще раз подмеряет трубу. Отпилили кусок. Ну, еще надо будет отпиливать его. Но это уже ближе к тому, как сэндвич будет у нас здесь выходить на сантиметров 5. Угу. Чтобы минимизировать обжигание от трубы. Сантиметров 5 будет сэндвич выходить. Вот. А сейчас самообрезали примерно, чтобы нам подстроиться, знать, как будет. Вот. И эту трубу потом мы еще чуть-чуть покороче сделаем. Но здесь видно, что еще на 5 или 7 сантиметров короче надо сделать. Ага. Пошел подготавливать к покраске. Будем красить ее. Она Да, будет черная под цвет камина. Клиент попросил. Ага, изнутри черный цвет будет. Ну что ж, противопылевая конструкция готова. Защитили максимально комнату. Здесь сделал внахлёст проход. Сейчас буду пропиливаться. Денис подготавливает трубы. Сейчас красить будет, пока обезжиривают. А для того, чтобы пилить, буду использовать такой вот инструмент у меня есть. Мультитул. Разные насадки насаживаются сюда. Так вот. Зафиксировали. Сейчас будем пилить гипсокартон в стену. Компания Штурм. Какие у нас тут насадки есть? У нас есть насадка реноватор, шлифовальная насадка, ну и само собой шуруповерт. Дрель, шуруповерт. Есть разные насадки. Там есть перфоратор, есть гайковерт. Но у меня такой вот комплект. Что сейчас будем выпиливать. Вот эту вот часть. Так, с этой стороны глиса немножко подготовили, потом еще нарастим вверх, когда будем поднимать выше. Покажу ближе. Денис Это я. снял пленку с трубы, соответственно, защитную. Сейчас обезжиривает ее. Трубы обезжиривать. И наждачкой. Уже обработали наждачкой, да? Нет. Потом наждачкой.
Для покраски труб будем использовать вот такую вот краску до 1200 градусов. Серта, если я правильно произношу, или керта. Вот как раз что надо? Или нормально все движется? Четко. Печку переставим. Сейчас, не потом. Сейчас. Сейчас я картонку переставлю. Ой, ты посмотри, как хорошо, Костя. О, вообще четко. Если чтобы она не мешалась, можно... Пропилили, удачно попали. Отверстие не попало на вот этот. Как они называются, забыл. Ребро жесткости, да? Угу. На гипсокартоне. Стена у нас старый кирпич. Сейчас будем выдавливать. Еще раз, наверное, вымерим, да? Для удобства еще здесь подрасширим, чтобы можно было просверливать примерное отверстие, но мы будем больше брать диаметр, чтобы нам и защитный материал туда можно было вместить. Так, и камин мы решили его не убирать, просто заклеили, стекло заклеили, чтобы не повредить его, не задеть. Ну и сверху, чтобы не пылилось лишний раз, чтобы можно было наступать на него спокойно. Так, сейчас подрасширю еще это отверстие. Еще подрасширю. Где моя супер пила? Классно, что можно хоть так переворачивать. Лезвие меняешь. Так. Крутишь. Выпало. Покрасили трубы. Такой матовый приятный цвет. Так, Денис там убирает плитку эту наружную частично. А тут клиенты, у которых работаем, разводят кроликов. Такой классный кролик, а? Маленький такой. Какой красивый, а? Это девочка. Девочка, да? Да. Так, Денис сейчас снаружи. Сделали такие леса. Раскрепили. Опа. Такой уголок сделали. Чтобы минимизировать шатание лесов. До этого один раз попробовали на лестнице работать. Устанавливать трубу. Натерпелись, намучились. Теперь будем работать только с лесами. Ну, либо же лестница, это если короткая какая-нибудь труба, там может одноэтажное здание. А так, такие высокие трубы лучше работать на лесах. Вот так вот постепенно проходим по дырочке вокруг отверстия с запасом. Отверстие трубы у нас вот оно, диаметр. А делаем запасом вокруг этого отверстия, вокруг этого размера. Пока что вот так получилось.
Перфоратор Bosch. Используем. Свой забыли, используем перфоратор клиента. Вот как идет процесс у Дениса. Снаружи как вот, процесс. Так, что у нас тут внутри? Ага, пеноплек. Ага. О, Костя, стена не такая уж и толстая, не 50 сантиметров. Где-то 40, наверное, да? Ну, вот сейчас мы посмотрим. В сумме 70. С той стороны, где гипсокартон, Где-то 40, Костя. 10. Даже и... 25. И, возможно, за буром не придется ехать. Ну, А посмотри. я там прошел, видно? Но хотя, с другой стороны, за буром придется ехать, потому что здесь ковыряться. Денис, я прошел, там не видно чего? Нет, не видно. У меня насколько? Ну-ка, дай-ка. Не, ну ты здесь вот должен пройти. Ты нигде не прошел. Я прям максимально углубился. Нет, нигде. Значит, короткий. Уже начал выдавливать сердцевину. Ведет меня на эти сверла, ломаются периодически. Сверло сломалось. Там застряло. Там видно кирпич. Получается часть бетона. Шел кирпич. Потом сверху еще бетон заливался. Тут какие-то железяки добавлялись. Как армировка из того, что было под рукой. Это не я гнул, это уже такая изогнутая здесь была в стене. Подручными средствами армировали. Так, и бур у меня застрял что-то там в кирпиче, где-то воткнулся. Так вот, процесс. Наткнулся на еще одну сложность, помимо вот такой здесь, не знаю, что это, армировка. Еще здесь прям такой металл, толстый чуть ли. Ну, вот придется его как-то выпиливать, убирать оттуда. Сейчас максимально освободим отверстие, насколько возможно. И будем пробовать турбинкой выпиливать все эти вещи. Ну и с наружной стороны тоже отверстие сделаем, чтобы видеть, что это такое у нас. Ну что ж, так вот получилось. Более-менее отверстие
сделали. Сейчас буду продавливать кирпич этот. Такой хороший, мощный. Так, отверстие. На улицу прошли. Просвет. Сейчас с другой стороны посмотрим, где мы вышли. Так, ну что ж, забираемся. И смотрим. Ага. Вот он. Все, сейчас от него будем отмерять, какие стороны нам здесь выпиливать. Надо делать респиратор. Пилище. Это я. Надеюсь, не приехал сейчас? Нет. Слушай, ну что тут? Ну вот, уже отверстие готово. Да, что железо там внутри. Затермировали стену. Сейчас выдолбим с той стороны. Так это подожди, это получается, что бетон, кирпич еще. Ага. Ну там наружная стенка кирпич, внутри какой-то бетон. Тоже частично здесь шел кирпич, вот верхняя часть кирпич, сверху пошел уже где-то этот железный шнец, отсюда шел уже бетон. Ну, так а мы железо что, резать будем, да? В YouTube попадешь, ничего? Мне все равно. Хорошо. Да, сейчас выдолбим, с той стороны выдолбим и начнем потихо подрезать турбинкой. Угу. Опасно, конечно, но диск разлететься там. Неудобно. Ну да, главное, аккуратно. Угу. Уже в таких чудерях. А Федорович видел это? Историю? Нет. Пускай посмотрит, если интересно. Ну, я заснял еще, зафиксировал. Не, я просто к тому, что Типа какой конструктив у нас тут. армировка. Да. Как бы не Тут так. мы тут переживали, что что-то куда-то упасть может, а судя по толщине стены тут вообще переживать не за что. Мгм. Ну понял, ладно, не мешаю. Кстати, ролик понравился? А я не посмотрел еще. Честно говоря, да? Не смотрел еще. Я думаю, похлеще будет. Да? О, Денис принес подлиннее. Свое вообще позабывали. Пришлось в ближайшем магазине закупаться. С таким аппаратом поудобнее будет. Я там середину пробил, может, смотрите, что ли. О, четко. Я понимаю, нет смысла, знаешь, там звездочки будут с той стороны, да? Закроется все. Денис! Что? Тут это. Ну что, доп. Работа, что ли? Сейчас. Посмотрите. Да, там видишь это. Какая-то чуть ли не рельса там находится внутри. Такая толстая. Сдвоенная даже. Такой уголок сдвоенный. Широкий. Вот это сюда торчит. И еще там. С той стороны также. Туда. Наружную часть. Короче, нам тут турбинкой помучиться придется. Повыпиливать. Нет, это не надо так мучиться. Да? Решили все-таки сделать из круга квадрат. Как раз из вот этих вот железяк. Из этих уголков. Чтобы нам с ними легче было справляться, вырезать их. Был еще вариант
опустить ниже, отверстие ниже этого железа. Но этот вариант быстро откинули и решили все-таки железо выпиливать. Ну, придется немножко помучиться. Внутри неудобно. Возможно, пару дисков или один диск сломаем. Потому что в таких местах пилить. Яшка. Так, ну что ж, с внутренней стороны, со стороны комнаты сколько можно выдолбили. Сейчас Денис с той стороны облицовку убрал. Можно поработать с наружной стороны. Буду сейчас перфиком там работать, потому что отсюда долбишь, все равно неудобно изнутри. Так, ну что ж, вот он, квадратик более-менее вырисовывается такой. Самая загвоздка еще раз с этим железом. Так, ну что ж, перебрался на наружную сторону к стене. Работа на высоте, на лесах. Такой вид. По сути, это как начало второго этажа, да? Страшновато, нужно придерживаться. Немножко шатается тут. Что у нас тут Денис делает? А Денис рассверливает отверстия под кронштейны. Делает их больше. Не видно. Все, насколько возможно, отверстие насверлили. Сейчас будем работать. Он уже весь крошится, падает кирпич. Сейчас будем лопаткой дальше добивать, выбивать квадрат этот. Костя, это русская компания. Штурм — это Германия. Германия, но делают Китай. Не, ну здесь по-моему. Деревяху в другое место поставить. Вот. Отверстие проделали. Такой домик симпатичный. И у клиентов здесь есть кролики. Кролики, вот маленькие кролики. Спят. Красавцы, такие беленькие. Маманя их тоже в полудреме. Что-то моет. Ой, какие у тебя глаза белые. Интересно, что с тобой?
тут крупный. Интересно, что в отверстие, которое мы делаем, попадаются такие вот кривые железяки, уголки разные, а также стекло. То есть кто-то туда банки прям пихал, бутил, так сказать. Такая пустота образовалась. В этом месте пустота, потому что там была банка. Просто стеклянная банка какая-то. И, возможно, по всему периметру примерно так же. Всякие железяки разные, банки там, бутылки. Вот так вот интересно заполняли стену. Пока я долблю отверстие здесь, Денис подготавливает короб. Делает его чуть меньше. Он 40 на 40, делаем 31 на 35. То есть короб делаем 31 на 35 под размер нашего отверстия. Ну что ж, отверстия с двух сторон прошлись. По краям сделали такой мощный квадрат. Все-таки расширили его изначально. Думали делать его меньше. Потом из-за того, что придется все это выпиливать, чтобы удобно было выпиливать, мы его сделали шире. Еще заметил такой момент. Благо мы не попали еще на вот этот вот какой-то штырь. Возможно, тоже забученный в раствор, как арматура. Совдеповский болт с шайбой и гайкой. И прошли мимо него. С этим придется сейчас помучиться, выпиливать турбинкой. Так, это с этой стороны как выглядит. Теперь стой, снаружи теперь покажу. А вот так у нас отверстие выглядит снаружи. Опа. Денис подготавливает. Мини-рит нарезает. Нарезал уже. Для короба. Ага. Так, ну что ж, начинаем самый процесс такой неприятный. Это выпилка железа внутри этого отверстия. На камеру не очень будет видно, но... Денис, у нас есть этот мягкий вот этот керабланкет? Да, конечно. Давай закроем. Я решил защитить вот эту верхнюю обшивку керабланкетом. Чтобы не бояться, что искры попадут на, не знаю, как это, пеноплекс, или как он называется, этот материал. Ну и на пластик тоже, чтобы искры
не попали и не поплавили его немножко. Положил кербланки, сейчас можно дальше пилить. Да уж, кстати. Денис, подай, пожалуйста, отверточку. Насколько? Отвертка крестовая? Электро, да? Да не, простую. И может быть диск там есть. Новый диск, да? Да. Есть, Или есть. даже парочку. Да, сейчас даю. Отвертка крестовая есть, диски есть, сейчас ключ. Два диска, ну это не хватит там, я думаю. В таком производстве, как здесь должны быть диски. Перед тем, как снимать диск, обязательно отключаем от розетки. Вот у нас провод. Проверяем, чтобы именно то отключили, что надо. О, не заводится. Потому что опасно, не дай бог, где-то включится нечаянно. Как говорят, и палка стреляет. Прогресс, одну железяку отпилили. А сейчас выломаю. Давай. На. Есть. Там еще один короб распиливает, укорачивает. Так. Все, у нас тут достаточно пилить. Денис, а там есть молоточек печной? Нужно печной, да? Или этот? Там, по-моему, была эта. Красная, как ее? Монтировочка. Монтировка, да? Монтировка, она здесь. Угу. Не знаю, поможет, но не поможет, посмотрим. Супер. Все-таки диск разлетелся. Благо работаем всегда с этим, что Денис печник, что я, всегда с кожухом работаем. От таких опасных вещей, чтобы не прилетело никуда ни в руку, ни в лицо. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail.
что ж, последняя железная полоса, которая здесь нам мешалась. Вырываем ее. Есть. Все. Прорезиненная. Армировали чем могли. Все. Пробили отверстие, освободили его от лишних элементов. Болт этот торчит, благо на него не попали. С шайбой огромной. Фу. Один диск разорвало. Вот такое вот бывает. Поэтому всегда работайте с чехлом, потому что опасно. Много случаев слышал. И в руку врезается, и в ногу врезается осколки. И в шею. Не дай бог в глаза. Облицовка на доме вот это вот. Такие как под камень. Она пластиковая, это пластик. Но когда я первый раз увидел, я даже не подумал, что это все пластиковое. Необычно. Пластмасса. Денис трубу когда отпиливал, он воспользовался одним лайфхаком, который я ему показал. Обматываешь монтажной лентой вокруг диаметра, и получается, ну, может не идеально, но вполне ровная метка. Вот, берите себе на вооружение. Кто хочет отпилить трубу, так обматываете и отпиливаете. Так, пристраиваем. Что ж такое? Забил опять. Кстати, полы тоже застелили пленкой. Ага. Ага. Так, Камин поднимем. надо. Укорачивать какую часть? Вот эту? Укоротить на 10 сантиметров. Возможно, его укоротить на 10 сантиметров, а вот этот, наоборот, надо будет поднять. Длиннее сделать, да? Да. Угу. Ну все, понятно. Да, пока снимаем. Так, вот эту часть укоротили еще немножко. Примеряем. Нам необходимо, чтобы сэндвич труба, она выступала сюда. 5 сантиметров надо. Так, еще надо укорачивать, да? Да, еще 5 сантиметров. Ну, вот трубу нужно укоротить на 5 сантиметров. Я меточку поставил. Сейчас берем монтажную ленту. Так, сейчас. И вот так вот приклеиваем, чтобы она концами сошлась. Получается относительно ровная полоса. Сейчас нам надо будет 5 сантиметров отрезать эти.
Так, Денис подмеряет короб. Так. Беремся. Главное, только бы эту железяку не долбануться. Тоже пару раз ударялся. Защищаем обшивку дома. Ну и там еще деревянные всякие элементы. Тоже защищаем таким образом. Ага. Вставили следующую трубу. Меряем, сколько у нас нужна труба нам здесь. Сколько? Да, 58. Давай, 8 сантиметров, все, идет. Поставили все трубы, отрезали сколько нужно. Примерили здесь, как проход будет, чтобы у нас пузырек все ровно смотрит. С той стороны Денис тоже с улицы стрельнул уровнем. Сейчас эти элементы надо будет покрасить. Вот это, вот этот. Перед покраской трубы мы обезжириваем еще раз. И немножко проходимся наждачкой мелкой, чтобы краска легла максимально хорошо, не отслаивалась. Ну, хотя, в принципе, это очень хорошая краска, она не должна отслаиваться. Но как одна из мер улучшения качества. Обезжирка и наждачка. Проходим по поверхности трубы. Баллончик с краской хорошенько встряхиваем. И не струей парим, а так маленькими пшиками. Как тебе компания эта? Не там вперед? Братиш, ты видишь? Кира Бланкет, крутые. Прикол. Прикольно, да? Да, я засниму. Слушай, тут такое дело, мы увидели. Сейчас покажу. Интересно, мы хвалили эти трубы, что наполнитель полностью идет Kira Blanket, а когда отрезали часть, оказалось, что там частично вот такая или минвата, или что это такое. Ну, дальше идет, конечно, Kira Blanket, но Да. мы не знаем, что дальше. Возможно, как зебра идет. Kira Blanket, минвата, Kira Blanket, минвата. Ну, как бы странно, зачем Ну, так делать? Это Да. что за технология такая? Может, мы что-то не понимаем? да, все мы понимаем. Мы понимаем экономия, бизнес, все дела. Да. Ничего личного. Кто-то экономит, видать. Да, ничего личного. Потому что этот материал Kira Blanket, который мы приобретаем, он пластами продается такой вот. Ну, как бы не из дешевых материалов, не горючих. И, видать, кто-то решил схитрить. Показал верхушка, что верхушка это оно, внутри оказалось не совсем оно. Так, ладно. Запшикиваем дальше. Трубы наши краской. Краска 1200 градусов выдерживает. Хрета. Церта. Термостабл спрей. Короче, термический спрей. Мы вырезали эту часть. Вот эта внутренняя была. Вот она.
и она идет шире. То есть вот этот наружный 45 градусов угол, если так, он бы нормально у нас входил, надевался бы. А так мы отпилили, здесь у нас расширение идет, тут расширение пропало. Мы что сделаем? Мы сделаем прорези, не знаю, может две прорези с двух сторон, либо же 4. Вот так вот. Сделали нарезку, я думаю, будет 4. Или даже 2. Денис решил и больше сделать. Чтобы нам легче его сгибать было. С той части, которую мы отпилили, мы вынимаем керобланкет и добавляем его. Там вмяли посильнее в ту сторону. Внутрь. Хрустит, как снег. Угу, точно. Денис сделал разрезы. И разгибаем, как она и была, на расширение. Примеряемся, смотрим, как. Чуть-чуть. Так, ну что ж, пыльные работы у нас закончились. Уже ничего выдалбливать не будем. Все, делаем приборочку, снимаем пленку. О. Подоконник чистый, подоконник не чистый. Собираем весь мусор, как мешок такой большой. Ну что ж, вот кусочек остался, который был без пленки. Вот после пленки, где защита стояла. Тут у нас пленка стояла. Чисто, грязно. Так что закрывайтесь, чтобы пыли было минимально. Здесь на подоконнике видно, что пыли практически нету. Ну, здесь видно, что она прям таким большим слоем легла. Так, ну что ж, все насадили. Осталось ободрать все это от пленки. Ну и вот эту часть стартовую, она у нас будет в доме. Ее мы чуть-чуть закрасим черным. Вот эту часть мы сейчас закрасим. О, кстати, привет. Меня видно. Кривые зеркала. Ну, потому что это будет у нас внутри помещения. Внутри помещения мы все трубы черным закрасили. Это у нас сэндвич труба старт. Мы уже насадили. Это будет у нас на улице часть. 45 градусов к тройнику подсоединяться. Посадили его на заклепки. Так как мы отрезали с выпуклостью элемент. Поэтому зафиксировали его на заклепке, а не на хомут. Ну, хотя, может, потом еще хомутом обвяжем здесь. Сэндвич труба называется старт. Вот надпись. Старт. Диаметр 150 внутренний, 220 наружный. Вот эта часть у старта, она закрыта. Эта часть помещения находится.
клейку отдираю, хотя можно, в принципе, не отдирать. Но все равно выгорит. Это будет как с камина выходить сразу туда. Сейчас обезжирим также. Ну и закрашиваем, соответственно. Удобно. Правую взять. Закончается. Все. Закончилось. Так, у нас еще одна есть. Мажина. Тоже пустая. У нас там что-то осталось. О. Все. Остальное не надо закрашивать. Это уже наружная часть будет. Ну, это внутри стены. А это снаружи. Так. Заказчики в кадр попали. Все хорошо. Удлинили леса до крыши. Поставили еще такой вот дополнительные углы, чтобы она меньше шаталась. Закрыли отверстие, потому что сегодня мы уже не будем ставить, уже вечереет, солнце заходит, закат. Дождя не обещает, просто закрыли, чтобы не дуло, как бы весна как-никак, еще не совсем лето, прохладно. Все, на этом мы закончим. Сегодня у нас какое? 12 мая сегодня. Все, всем пока.